Мої перемоги, я люблю країну свою. Валентину Михайлівну Коваленко, нашу односельчанку, письменського села. І та же самої робоче. Тут будет рецепция, где девочка, мы решили совместить. Скажите, есть столовая, как бы место, будет совмещенное, чтобы и тут они могли... Вес, да? Там перебраю, в там більше для того Дійсності оцей спортивний новобут це вкладення в майбутнє у дітей. Ми хочемо відібрати кращих дітей з Черкаської області, поселити в гуртожиток, і щоб вони тут вже навчалися, рядом школа Білозірська і тренувалися. І це буде саме, сам, саме ті зірочки для Черкаського Дніпра, яких зараз ми шукаємо в інших областях. как сегодня мы открывали первую сельскую Белозирскую академию футбола Черкасского Днепра. Помогаются с каждым днем покращивать инфраструктуру. Привет! Здравствуйте! Привет, Черкасы! Хорошее настроение, мы рады всех приветствовать. Нам правда очень приятно. Андрей Васильевич Павелка. Приветствую вас, Андрей Васильевич. Вам микрофончик, пожалуйста. Наши украинские футболисты, молодые украинские футболисты, сегодня это яркий пример в сборной Украины, Да, Петряк, выходец как раз с черкасского футбола. Уверен, что как раз с академии, которую мы сегодня открыли, будет также новая плеяда наших игроков в сборной которые усилят нашу сборную и которые дадут возможность под руководством Андрея Шевченко сделать так, чтобы наша сборная не просто выезжала на форумы международные, но и привозила нам победы и привозила нам э, успешные результаты. Уверен, что как раз это сегодня э, заложено в открытии э, академии. И я хотел бы всех поздравить с этим. Уверен, что такой зал и такая прекрасная футбольная земля должна обязательно давать победы украинскому футболу. Всех с праздником!